Ты зачем девочку обидел? Нельзя. Ники, вот это что такое? Фу, на девочку. Нельзя. Она маленькая. Она Маша. Наш котик пришел познакомиться. Вот там сидит. Маленькое существо. Еще одно. Какой кошмар для меня. Малышке тоже интересно. Тонус, новенький такой. Вот, котик еще поближе теперь. Уже как-то добрее у нас получится. Все, Брюля, у тебя новый житель еще появился. И котик не лает, не пугает, не шипит. Нет, не шипит. Добрый котик лис. Никого не трогает. Девочка наша. Апреля. Маленькая, смотри, совсем маленькая. Выйти хочет. Маленькая. Выпустите меня. Ну давай, попробуем. Выходи. Брюля, тебе туда нельзя. Ты куда пошел в дом чужой? Ты Брюлечка, вылезай. Молодчинка.